Я вообще считаю это просто уникальным классным проектом для молодых людей, для людей, которые хотят работать в сфере политики и политики. Политика, что бы там ни говорили, это очень элитарное занятие. Это не грязь, и политикой могут заниматься только люди высокого полета и духа. Я считаю, делать качественно те реформы, которые нужны нашей стране. Вы готовите чудесных ребят, я имею честь читать уже не первый раз тут лекцию. Могу сказать, что я всегда получаю массу адреналина эмоции от работы с такими позитивными людьми, которые понимают, которые хотят что-то понимать, получить какие-то знания и поменять эту страну. И я всегда ухожу в большом поднятии духа и верю, что в нашей стране все будет хорошо, потому что за ней стоим мы, большая команда и ученые организаторы которые создали этот уникальный проект. Мы живем сейчас в кризисные времена, как бы все это ясно, но я всегда как бы сторонник позитива, то есть любой кризис это возможность. Естественно, что кризисом пользуются многие люди, Люди, которые хотят создать то что им нужно еще раз повторюсь что к сожалению в нашей стране средства массовой информации это способ влиять на массовое сознание потому чтобы я порекомендовала ребятам, которые находятся тут или те, которые ж... просто живут в Украине. Сейчас время подумать о том, за что вы можете нести ответственность в этот момент. Мы сейчас в позиции того, что мы можем нести ответственность за нашу жизнь, за наши взгляды и понимание. Поэтому самое важное сейчас фильтровать и осознанно пропускать всю ту информацию, которую мы получаем с интернета, с телевидения и так далее. И верить в то, что каждый из нас достоин самого лучшего, что все получится, что Украина будет противостоящей страной, а мы этого поможем. То есть максимально знать свою цель и к нему идти. Вижу цель, нету препятствий. Я в позитивном контексте, а в контексте того, что каких-то негативных махинаций. Массово мне не паниковать. У меня есть статья прошлого года, когда все только начиналось, называется 2014. Входим в зону турбулентности. То есть то, что сейчас происходит, это, наверное, закономерное такого развития Украины. Я предлагаю не Паниковать, на что сделать акцент знаете когда-то я общалась с буддийским монахом он мне сказал таня деньги забирают тогда когда нет духовности а, к сожалению и у нас ее нет и лично для себя я вижу знак в том что умер Владимир, потом умер глава автокефальной церкви, да, Уходят какие, Уходят духовный лидер. Возможно, это наш шанс все-таки на объединение в единую религию, в единую церковь, потому что на данный момент только церковь может нести духовность. Это я вижу в глобальном понимании. А в каждом из нас это, конечно, духовность, духовность отношения к себе, к родителям, к друзьям, друг к другу.